Вот о чем А что вы про Нину Васильевну Позднякову не говорите? Боитесь? А кто такая Нина Васильевна Позднякова? Я не слышала, честно говоря. Уточните, пожалуйста, кто этот человек и почему о нем нужно говорить. И, кстати, вот про эту женщину такое что-нибудь пришли, чтобы было понятно, почему о ней надо рассказывать. Кто это такая, почему о ней идет речь. Набери хоть в интернете, посмотри, что, может, мы не знаем, может, кто такая Нина Васильевна Позднякова. Ты хоть когда-нибудь слышала про это человека? Нет. Что-то мимо прошло, конечно. Вообще не знаю. Извините, так как-то быстро не выдает поисковик по новостям. Это какая-то заведующая есть. Слушайте, вообще не знаю, кто это, о чем речь. Детский сад номер 1917 выдает. Ребят, вы о чем? Уточните, пожалуйста, потому что не очень понятно, кого вы имеете в виду. Есть какой-то ОЦБУ эксперт. Простите, совсем не знаю, о чем идет речь. Вот пишут, она брала взятки в детском саду, а ее отпустили. В Ютьюбе есть 2 видео. И что теперь? И эта тема? Вот про это кто-то, по вашему мнению, боится говорить? Про то, что человек брал взятки в детском саду? Вы что, обезумели совсем? Это просто неинтересно абсолютно. Вот реально неинтересно. Вы даете. Герой пранков. Это про нее, видимо, тут нам написали. Да. Вот так.